Ну вот что вопрос. Громадские да? слуханья... Да все правильно. Редакционно хорошо. Да. Светлана Михайловна, да. если захотят там быть диверсанты, они будут там любовь Но право голосовать, ухваливать решения... А откуда вы будете знать, диверсанты диверсанты? Наблюдать все заходы публично и открыто. Но то, что будет касаться голосования, а паспорт, так, будет ухваливать решения, имеют право э, члены территориальной громады. Члены как территориальной громады — это граждане, Досягшие 18-е речи и, и постоянно Мешкают на территории данного, данной территориальной административной единицы в Подтверждение этого может служить прописка в паспорт Как и на выборах Следующий вопрос Переходим к следующему вопросу так Я так и не понял да. Все-таки с паспортом Паспортом, паспортом. Но можно паспортом. считать, что это не состоялось общественное слушание Зачем вы? Я Хороший, я ли, паспорта, убегать, вы, вы понимаете, что вы делаете и при харино наличии паспорта? Понимаете, и что вы делаете? Игорь присутствовать может любой гражданин. С ДНР может присутствовать. Понимаете? Сядет на Не только прийти, запретить присутствовать, но уваливать гражданину. Мои права только члены территориальной громады. Да, но есть смотришь, порядок. Мы это отступать им. Ну, это закон про местное самоуправление, пардон. а что там написано писать. в законе о самовредовании? Член территориальной ага. громады, это да. людина, да. яка постоянно мешает да. на территории территориальной административной, досягшая 18 лет. Вот я проживаю да. на, этой, на этой территории, да. то, что написано Шу. в вашем законе. Зачем да. я вам это должен доказывать? Я вам просто говорю, я проживаю. Вы подбираете это сомнению? Да, конечно. Почему? Конечно. А кто подвергать сомнению вообще все а в этой жизни. Почему? Объясните. Нет, потому что я с... лицом не вышел или что? я член Но писать я будешь... об этом не надо. То есть, если я против, я не хочу... Марина, ну, вы я... понимаете я последствия при наличии в... паспорта или нет? Так а вы что знаете, здесь ну, Какие ну, ну, Это Обязательно должна быть там. Единственное, кто может совать слушание, это Фэмин.

Константиновки Другой Другой поля. Поля. За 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 Что вас смущает? Зачем вы Будет вестись протокол? С наличием Как можно голосовать. А это вы там, вы можете вы можете только в Вы считаете, что если человек сейчас идет по улице, а он не слушает, а не а как нужно сразу определить, не нужно. А как

Принятую участь в регистрации обовязку. Я уже на в регистрации и в вашем месте Далее. Адреса, срок, форма подания письмовых пропозиций и зауважений. Значит, мистер Хабадорс, площадь а Миру, а площадь, да, площадь да. Ленина, ну это и в скобках, как старый адрес, да? Письмовые пропозиции и зауважения подавать на адрес заступника міського главы Н.В. у довольной форме с вказанием темы. Организация медицинской санитарной допомоги населению и обеспечения дотримания законодательства в сфере охраны здоровья в городе Крамадор. <свят> до. Да. И вот тут же надо, в зависимости от того, какая дата у нас будет призначена, указать, до какого числа подавать вот эти письмовые пропозиции и зауважения. Ну нам надо так, чтобы хотя бы при... за неделю или да, дней да. за 10, 10 чтобы у нас 10 было 10 время их на 10 да, систематизировать, составить список, потому что ну, и вынести. Нам указать, Да, давайте да, подумаем. Это будет 10 календарных дней. я вот тут в скобках напишу за 10 дней до даты календарных. Так, за 10. Ну, клиника Филатова, если говорить что я сделал, он открыл дверь, мне сказали, с вас 20 гривен, это тогда 4 года назад. Я говорю, а за что? А это фонд Филатова мы собираем. И как, как, как ты можешь... Так вот давайте, давайте, правильно, вы все верно говорите, все верно говорите, а я вам сейчас тоже верно говорю. То, о чем я сейчас... Говорю. Дальше. Адреса и номер телефона, среди вы нам на консультации испытания, что вынесено дирам. на публичное громадское обговорение. Факт. Вот тут мы должны э, указать, собственно, факт. орган, который будет принимать телефонный звонок. Ну, я что тут указала, нет. у нас есть горячая факт. линия, факт. и тут надо указать номер Телефона сейчас... или вашего дела, или из Давайте, идем Я я здраво. согласен. Я с вами абсолютно согласен. Я хочу только об, вас. Не трапки. имеем мы права тебя а Для подстраховки. Туда, туда позвонили. так Туда позвонили. Там в нашем собрании. сейчас, извините, сейчас собрание. Говорите свой номер телефона, какой мой телефон тут уже. Так, мисс Здраввидел, я пишу. 44, 12, еще секретарь. 44. Еще раз. 12, 69. 12, 69. Мисс Здраввидел. А он на Украине? Мисс Киев здоровья. мисс Киев, А, просто. Видел О,

И посада, как правильно называется, посачальник Это уже полностью план есть пишет. Остается что-то банковое отдать на все, перевернуть.